В році, що наступив, підбиваємо підсумки року, який вже минув, і починаємо нашу розмову із приїзду до Києва Нобелівського лауреата в галузі літератури Маріо Варгаса. Льоси на зустрічі з ним побувала наш постійний експерт Валентина Свилівна Потнер і завітала вона туди не сама а разом зі своїм чоловіком, журналістом і публіцистом Юрієм Олександровичем. трудно приценить то событие, которое произошло в начале декабря в Украине, в Киевском государственном университете имени Тараса Шевченко. В его лучшем красном здании, в актовом зале, состоялась встреча студенчества, преподавательского состава, всех, кто желал, журналистов, с великолепным классиком мировой литературы, лауреатом Нобелевской премии 2010 года, перуанским писателем Марио Баргасом Лёсой. Это известный писатель, автор таких произведений, как «Город и псы». Кстати, этот, эту книгу диктатура сожгла публично, и очень был наказан Марио Варгас Люса, но это додало ему, так сказать, и популярности. Такой, такие произведения, как «Зеленый дом», такие произведения, как «Тетушка Хуля и Писака», «Похождение скверной девчонки», «Роман Сон Кельта». И вот в 2013 году был написан еще последний роман Марио Варгаса Лесы. Он называется «Схромный герой». До речи, цей роман перекладено украинскую мовою и дуже такий непоганий. А не переклад, Так что, будь ласка, знайомтесь, да. прочитав Марио Варгаса льосу До речи, у нашей библиотеки, в нашей библиотеке домашней, где-то порядка 12 романов Марио Варгаса люсы Но на сегодняшний день дома не осталось ни одного, потому что факультет иностранной филологии и преподаватели-студенты просили мне принести, все начали читать. Да, вот этот бум, Понимаете, он действительно был взрывом, таким сенсационным, хорошим, добрым взрывом. Марио Варгас в переполненном актовом зале наконец-то появился ожидаемый человек вместе с консулом из Испании и Перу. Он перуанский писатель, но живет он в Испании уже много лет и там пишет, продолжает писать произведения. И вот нас посадили во второй ряд, но тут нахлынуло огромное количество телевизионщиков, ваших братьев, вот, которые нас полностью загородили. На наш, на наш хваленный второй ряд мы видели только тыльная часть их, так сказать, рабочих фигур. И, и изредка море у Варгас все-таки показывался ну, перед нашими глазами. Я могу сказать несколько слов, только несколько слов про, про его оценку ситуации. Он очень хорошо говорил об Украине. Тепло. Видно, он изучил этот вопрос. Безусловно, он подготовился. И он сказал, что вся Европа, весь мир, Соединенные Штаты Америки, Южная Америка, Австралия, все абсолютно сейчас за нас, за Украину. Ведь те государства, которые ушли от Советского Союза и которые потом были приняты или вошли в Европейский Союз, а Европейский Союз больше, чем эта дистанция, тем не менее все они, вот уже много лет, слава богу, живут без войны без серьезных политических, военных претензий и взрывов. Это очень здорово. И вот это подчеркнул как раз Марио Варгас Льоса. И он сказал, что я приехал для того, чтобы видеть ваши глаза, чтобы услышать ваши сердца. Вы знаете, был синхронный перевод, мы сидели все в наушниках, но некоторых наушников не было, а испанцы, ну, испаноязычные, так сказать, сидели все без наушников, но почти каждая его фраза встречалась с бурей аплодисментов, что очень здорово. Ну, еще, заканчивая, я расскажу такой пикантный момент. Мы. Я, как журналист, который знает толк, так сказать, в таки, таких событиях, что сейчас начнется раздача автографов, и туда не протолкнешься. Я был первым, кто вскарабкался на сцену. на сцену, правда, с другой стороны, и стоял, ждал, нетерпением, когда начнется вручение ему букета, а значит, можно будет брать. Пригласил и свою супругу Валентину, чтобы вместе мы могли подойти. И, толь, и только, девушка, красивая девушка, студентка, вручила Марио Варгасу Лёсы цветы, только успела поцеловать его в щеку, а он ее, как следующим, кто обратился к Марио Варгасу Лёсе, был я. Мы держали по две книжки, чтобы потом автографы показать и другим ребятам, и кому-то подарить. И я даю ему книжку, он подписал, а у него ручки нету. Я достаю свою ручку, даю, охотно даю ему ручку. Он подписывает мою, подписывает две книги, подписывает Валентин Савильный и возвращает мне ручку и говорит: "Грация, сеньор". Я говорю: "Но, ну, но, ну, но, ну, президент". А учтите, что много людей все ждут, когда чем это все кончится. А он говорит: так я испанский не сильно знаю, но он говорит: а я дескать, показывает, а я что вам должен? И показывает вот этот стакан. И я его беру вот так. Он мне его вручает. Я беру его вот так, потому что здесь отпечатки пальцев. Нобелевского, Нобелевского, варианта по литературе 2010 года Марио Варгасалеса. Этот презент я попытаюсь, я говорил с директором нашего произнавчего музея Шаповадом Георгием Ивановичем, наверное, если подумать, может быть, он и будет выставлен в качестве экспоната в музее. Вот э, политические взгляды Мариуса, Марио Варгаса Лёсы, они не случайно такие. Он всегда за демократию, против насилия, против диктатуры. Потому что он постоянно с диктатурой боролся. И потому что он считал, что литература должна быть связана с общественной деятельностью. Когда в 1967 году ему вручили первую престижную премию он выступил с пламенной речью. Кстати, на эту премию претендовали и Гарсия Маркес, и венесуэльский писатель Хуан Онетти, но получил ее Марио Варго Слеза. Этот роман назывался «Зеленый дом», где автор рассказывает о своих, то есть где автор передает свои общественные настроение и настроение свои общественные идеалы. Он всегда был за демократию, поэтому даже иногда, однажды он баллотировался на пост президента Перу, правда проиграл, но тем не менее вот эта общественная деятельность постоянно присутствует в его жизни и, конечно, не случайно, что он приехал и в Киеве. Я как преподавателя литературы, мне хочется обратить внимание на Два таких вопроса, которые были заданы Марио Варгасу Льосе. Первый вопрос: что вы, что вы посоветуете студентам? Он сказал: студентам я ничего советовать не буду. Я могу только порекомендовать читать хорошую литературу. И хорошая литература студентов сама очень многому научит. Это один такой момент. И второй, ему задали вопрос. Скажите, пожалуйста, кто, кого э, вы можете назвать наиболее важных для вас писателей, ну, пять человек назовите на протяжении всего, так сказать, существования литературы. И он говорит, ну, сегодня вы меня спросили, я вам назову одних, завтра я назову других, но сегодня я называю следующих. Лев Толстой. Как никто другой, по словам Марио Варгаса Лёсы, он умел изобразить и малое, и великое. Второй писатель – Гюстав Флобер. Это великолепный писатель, и я его очень люблю. И действительно, в художественном творчестве, в его произведениях мы встречаем следы Гюстава Флобера. Ну, во-первых, роман «Похождение дерзкой девчонки». Она очень напоминает госпожу Бавари, меняет своих мужей. И самое главное, что психологизм Марио Варгаса Лёсы, точнее приемы психологизма, к которым он обращается, они действительно флаберовские. Это изображение психологии героя через поступок, через поведение, через портрет, через жест, через диалог. Это все присутствует у Марио Варгаса Лёсы. Третий роман и автор, которого он назвал, он фамилию не назвал, это он сказал, представитель рыцарского романа, но я так подумала, решила, что это рыцарский роман 15 века, который называется «Тирант белый». Вот там такое соединение, монтаж, как и в творчестве Марии Варгаса-Люсы, и символизма, и гротеска, и фольклорных каких-то мотивов, и так далее, и отношение к насилию, такое, как у Марии Варгаса-Люсы, видимо, именно этого писателя он имел в виду, когда говорил о том, кто на него повлиял. И еще Хорхе Луис Борхес. Ну, это естественно, поскольку это классик литературы постмодернизма. Это один из крупнейших представителей литературы вообще. Вот он родился в 1899 году в том, году, в том году, когда родился Эрнест Хемингуэй, но Хемингуэй в 29-летнем возрасте прославился на весь мир, когда вышел его роман «Прощай, оружие». А Хорхе Луис Борхес в это время благодарил своих продавцов, которые подали 37 его романов. Но на сегодняшний день это действительно очень великий писатель, и тут понятно, почему Марио Варгас Слеса о нем говорит. И, наконец, еще один писатель, которого я так почувствовала, когда Марио Варгас Слеса о нем говорил, наверное, наиболее важную роль сыграл он в его творчестве. Он называет Томаса Мана. И очень тепло говорит об этом писателе. И когда я прочитала роман «Скромный герой», а он э, написан в 2013 году, здесь лейтмотивом через весь роман проходит э, идея борьбы с дьяволом. И вот ну, буквально можно перечислить десятки страниц, где так или иначе автор ориентируется на роман Попеев «Доктор Фауст» с Томасом Вы только вслушайтесь в то, как он в своем романе описывает э, отношение к этому писателю. Роберт это герой романа, бесшумно подвився и в потемках, намацуючи Стіни, бо соніж прослизнув до свого кабінету, вінпнув лампочку над кріслом, де зазвичай читав або слухав музику. Ніч була позбовницьки тихою. Віддалік чувся рокіт моря. Він легко знайшов книжку на стележі, де стояли романи. Ось вона, це була 25-та глава. Він позначив її хрестиком та двома знаками оклику, що виражали захоплення. Квінтесенція, епізод. В якому було максимально сконцентрований психічний досвід, що змінив природу всього твору, вівши в реалістичний світ надприродний вимір, епізод, в якому вперше з'являється диявол і розмовляє з молодим композитором Адріаном Ліверкюном у його італійському пристановищі Палестині, пропонуючи тому знамениту угоду, і е е герої Маріо Варгаса-Льоси, в цьому романі так чи інакше спокутують оці е, і думки, які говорив е, і Ліверкюн, і е, е, композитор Ліверкюн, і Диявол. І ось якісь псих, психологічні їх роздуми, психологічна характеристика кожного з героїв залежить від орієнтації Марія Варгаса Льоси на Томаса Мана. Буквально на следующий день после вот этой нашей встречи Мария Варгас был принят новым тогда президентом Украины Порошенко. Причем Порошенко, он высказал такие фразы, такие глубокие мысли, которые просто, вы знаете, ну, наверное, повлияли и на деятельность нашего президента.